Мои дорогие друзья, мне уже задают вопросы, и поэтому я хочу ответить на эти вопросы и снова вернемся к простудным заболеваниям. Одним из осложнений после того, как вирус все-таки проник в клетку, является сильный кашель. Он первоначально бывает сухим, поэтому здесь нужно очень четко понимать, какие лекарства нужно принимать. Прежде всего, это должны быть муколитики. На данный момент это препараты, которые содержат в себе действующее вещество амброксол. Из новых это очень хорошее лекарство под названием Омнитус, которое так и называется – лекарство при сухом кашле. Очень хорошо помогает АЦЦ. АЦЦ производится дозировка 200 мг для взрослых, 100 мг это уже для детей, и 600 мг для взрослых. Я вам рекомендую принимать именно АЦЦ 600 мг, потому что очень удобно принять одну таблеточку всего за сутки. Это действительно, потому что иногда мы находимся на работе и не успеваем вовремя принять нужные нам лекарства. Очень хорошо показал себя препарат по отзывам людей. Это новый препарат, называется он Флуифорте. Лекарство под названием Синекот тоже я вам рекомендую при сухом кашле. Как только муколитики проделали свою работу, то есть кашель становится влажным, и для того, чтобы мокрота лучше отходила, я вам рекомендую препараты растительного происхождения. И один из них очень замечательный – это гербион первоцвета. Очень хороший препарат Гиделикс, который назначается детям с самого рождения. Пожалуйста, мама, обратите на это внимание. Единственный препарат, который могут принимать грудные дети до года, это Гиделикс. Также я хочу порекомендовать вам замечательный сбор, который относится к лекарственной форме. Это грудной сбор номер 4, пакетированный. Также обратите, пожалуйста, внимание, что вот эта коробочка, ее производит замечательный комбинат, Красногорский комбинат. Это единственный комбинат в стране, где травы проходят контроль на радиацию, то есть радиационный контроль. И я очень люблю травы именно этого производителя. Из новых фиточаев по отзывам людей нравится вот такой имбирный чай. Поэтому тоже, пожалуйста, обратите на это внимание. Спасибо. Пока.